разгон, люди орут там, заткните его, да! Он так храпит просто смачно. Я там пару раз пытался, он перевернулся и дальше, в общем, и все уже привыкли уже там, уже для всех как колыбельная была. А он там только усиливает это все. Я лежу, ну, а я не могу не уснуть, мне и так плохо. Я думаю, Кришна, помоги, что сделать? Дай разум, что делать? И он дает разум мне. Я с собой всегда возил пакетик такой, знаете, склеивающийся пакетик есть. Сухой навоз. Он обладает очень сильным очистительным средством. Навоз сухой. Ну, запахи идут от благовония, на самом деле. Это навоз так пахнет. Просто туда немножко лепестков добавляют цветов в порошке. Но энергию очищает именно навоз. Цветы дают просто запах. Все. Я вспомнил, да, спасибо тебе, что ты помог. Я сейчас точно помню. Я так залез в кармашек, достал этот пакетик с навозом. Посмотрел, что не я думаю, куда я бросил? По назначению. Нет, это без знаний было. Когда есть знания, не надо было бросать. Во рту никого нету. Во рту только звук. Надо знать причину, откуда этот звук идет. Вот этот храп, это на самом деле колокольчик. Он зовет всех. Знаете, если хотите Господу что-то предложить, позвоните в колокольчик, он сразу же появится перед изображением. И потом предлагайте пищу. Ну, как бы зовет его. Но вот этот храп, это колокольчик для вот этих существ, которые в поезде, их там море просто, они живут там в этих поездах. Их там полно, и как кто-то храпит, они все сбегаются, это называется звонок, что есть пир, пойдемте кушать все. И их там, знаете, сотни просто влетают, они вот пируют вот здесь, пируют там внутри. И вот так берет, я взял это, и так посмотрел на него, и прямо на живот, вот так, чуть-чуть. Тишина. Две реплики вы услышали, там будет купе. Слава Богу. Они сразу уходят. Они боятся этой энергии, но нам все пробивают. Я не знаю, зачем я рассказал, в общем. Приятно видеть. Кто хотел, кстати, меня многие спрашивают про на моем курсе проекте планетарий жертвы следующего дня.